Сегодня мы поговорим о трансплантации фекальной микробиоты с комментарием врача-гастроэнтеролога. Для начала подпишись на канал, нажми на колокольчик и в конце поставь лайк, так больше людей увидит это видео. Спасибо, друзья, за вашу поддержку и спонсорство. Наша команда очень вам благодарна. Все варианты помощи в описании. Ну тогда начнем. Рекомендации АЛГА по применению трансплантации фекальной микробиоты. Документ опубликован в журнале Gastroenterology. Эксперты АЛГА предложили использовать терапию на основе фекальной микробиоты после завершения стандартного курса антибиотиков у иммунокомпетентных взрослых или взрослых с незначительно ослабленным иммунитетом, страдающих от рецидивирующей инфекции C. Difficile. Авторы отметили, что эта терапия предназначена для предотвращения рецидивов, а не для лечения инфекции C. Difficile. Напомню, что C. Difficile – это бактерия Clostridium difficile, вызывающая инфекцию толстого кишечника. Эта инфекция приводит к поносу, жидкому или водянистому стулу и колиту. Колит – это воспаление, отек и покраснение толстого кишечника. Основным симптомом легких случаев инфекции является понос. В более тяжелых случаях наблюдаются такие симптомы, как спазмы брюшной полости, живота и понос с кровью и слизью. Инфекция, как правило, лечится антибиотиками. Это отступление. Продолжим. При этом пациентам с тяжелым иммунодефицитом и рецидивирующей инфекцией C. Difficile не рекомендуется использовать терапию на основе фекальной микробиоты. Они подвергаются повышенному риску серьезных или опасных для жизни инфекций. У пациентов, госпитализированных с тяжелым или молниеносным течением инфекции C. Difficile, не реагирующий на противомикробную терапию, АЛГА предлагает использовать традиционную трансплантацию фекальной микробиоты. Это поможет снизить вероятность летального исхода. Эксперты не рекомендовали использовать традиционную трансплантацию фекальной микробиоты в лечении пациентов с язвенным колитом, болезнью Крона, паучитом и синдромом раздраженного кишечника. Исключением могут стать только случаи клинических исследований. Ссылку на исследование я оставлю в описании. Еще больше информации вы можете найти на нашем канале по различным медицинским направлениям и советами практикующих врачей, которые могут вам быть полезны. Будьте внимательны к своему здоровью и не забывайте вовремя проходить контрольные исследования, если это требуется. Обращайтесь за помощью к грамотному специалисту и никакого самолечения. На этом все. Здоровья и удачи вам, друзья!